Дари, ну, дари, дари. Дари. Привет. Как дела? Да нормально. Более-менее. Чем-чем, не занимаетесь? В военкомате работаю. В военкомате? Угу. У, -у, -у. О, у меня тогда такой вопрос. Пожалуйста. По поводу, по поводу военкомата. Да-да-да, <как> слушаю <как> вас. Меня, вот мне вот сейчас 18, меня могут призвать? Вот я учусь, но я забыл еще принести... Свидетельство о том, что я обучаюсь. Да, могут. Могут? Конечно. Надо как можно, как можно скорее приносить, да, короче. Ну, Но общем... как бы мне есть, я не принес ну, вообще это учебное заведение должно делать, а не ты. Ну, меня почему-то учебное заведение просто пропустило. Ну, ты же понимаешь, что у нас ситуация на фронте не очень легкая, поэтому иногда учебное заведение почему-то пропускают. И парни твоего возраста оказываются на срочной службе, подписывают контракт через какое-то непродолжительное время и отправляются воевать. Угу. То есть мне надо, как можно скорее, самому лучше отнести, да? Ну да. или в армию идти. Не, я туда пока что не хочу. Мне надо доучиться. С какой целью? Все равно, ж убьют. что бьют. Зачем государственные есть? деньги тратить? Какие государственные ну, не надо. свои? Дальше, я на платном обучении, А, ну так у нас не не всех контрактников э, э, предоставляют отсрочку, не всем контрактникам. Ты пропустишь срок призыва и все, и пойдешь ко мне. Хм. Ну, регистрация, не призыва, а регистрация. Я, то есть, я там уже был в инкомате, приносил все бумаги, там, то есть. это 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 молодец, да, по крайней мере штрафа у тебя не будет. А, его штраф уже не будет, да? Да. Понял. Но мне надо просто уже принести справку о том, что я обучаюсь, она как бы у меня есть. А ты где учишься? В техникуме. А живешь где? В Сибирь, Кемеровская область. Понял. А на кого в техникуме учишься? Пожарная безопасность. Так это же совершенно нужная нам специальность. Ух ты. Конечно. Вот... Мне когда говорили войска приблизительно куда пойду, мне сказали ВДВ, но сказали при желании могу поменять. Но это мне кажется не так работает. Ну да, это не так работает. Если ты пойдешь по призыву, то это пойдешь куда есть необходимость боевая. Но вообще очень сильно на самом деле хотелось бы в МЧС войска пойти. Ну в условиях войны придется тушить танки, боевые машины, просто транспортные средства. Они же горят. Придется тушить в боевых условиях. Понял, понял. Война же, тяжелая война. Мы напали на соседнюю страну и пытаемся там навести порядок. Поэтому как бы люди нам нужны. Чем моложе, тем лучше. И лучше без образования. А то ты там понаучишься в своих высших учебных заведениях. Придешь, начнешь права качать в армии. А в армии надо выполнять приказы. Думать в армии буду я, а ты выполнять. Угу. В армии да. хорошо, в армии думать не нужно. Ну нет, мне вот еще два года осталось доучиться, а потом уже тогда... Там, там я уже готов в армию прийти. Два года. Мы за два года можем страну потерять, касатик. Ты в своем уме. Надо доучиться все равно. Ну как Но кому, кому нужно твое образование в стране, которая не существует? Придут, не значит, нет. пиндосы, отберут Кемеровскую область, Присоединят ее к США. Что ж ты, на США будешь работать? Нет. Представляешь, ты будешь работать на США. А так умрешь за родину. Героем. Не, неохота. Неохота. Никому не охота. Сказал президент, значит, надо умирать. Зато родители ладу получат. Ну и сколько страданий это родители тоже принесет? Ну зато ладу получат. Ну и... Пострадают, не, пострадают не, и, и забудут тебя к чертой матери. Оплата маленькая, если честно. Так да какая маленькая? Ну... За жизнь маленькая. Не, не маленькая, ну что ты? 7 миллионов, мне кажется, вполне. Так 7 миллионов это минималка, а так 13 получают люди. Наверное. Нет, это, это ни о чем. Ни о чем. Ты больше зарабатываешь в техникуме? Я, я там ничего не зарабатываю, но я знаю, типа, есть... я, я понимаю, что это мало за жизнь платят. А ты, думаешь, Очень а ты думаешь, ты пожарным будешь больше зарабатывать? Так же рискуя жизнью. Ради всяких бухающих я... ауташей. Нет, я буду зарабатывать меньше, но у меня все равно у меня есть планы. Я хочу сам на себя работать. То есть ты хочешь работать пожарным сам на себя, да? Открыть частную пожарную. Буду работать, Буду и пожарным и сам на себя. То есть. На а, а сам на себя это как? Взятки брать с предпринимателей? Нет, это не. как сказать, это не в сфере. Сам на себя, не в сфере пожарного. А в сфере чего? Ну, в сфере юридических лиц. В смысле, ты имеешь, хочешь получить юридическое образование? Это не образование, это вот типа это бизнес, не бизнес. Ну, там все-таки желательно бы иметь экономическое или юридическое образование желательно. Но это можно и самому, зная, зная как и что, где, как работать. Ну, а зачем тебе это все, если у нас скоро будут юани ходить в качестве валюты? Кто? Юани. Почему? Ну, я не знаю, почему. Так наш президент сказал, дружит с президентом Китая настолько, что даже отдает ему прилегающей территории в долгосрочную аренду, а фактически в собственность. Uh -huh. Это то есть у ну, нас сейчас теперь будут не рубли, а юани. Uh -huh. Ну или гривны украинские, если они нас завалят. Ну тут вряд ли, мне кажется, вряд ли. Не знаю, не знаю. У них мотивации больше, чем у китайцев. Я в Белгороде, ну, я в Белгороде живу, на самой границе работаю тут в Белгородском городском военкомате, прямо на границе. Поэтому, но мотивация это как бы не очень. В основном на характере выигрывают. Так я об этом и говорю. Мотивация и характер взаимосвязаны. У них, мотивация, yeah. у них мотивация защищать свою землю, а отсюда и характер. Мотивация и характер не взаимосвязаны. Хочешь, приедешь ко мне? У тебя каникулы скоро. Я тебя свяжу. Yeah, я тебя хочу. свожу в наш госпиталь городской и посмотришь, какая там мотивация у пацанов, у которых ни рук, ни ног нет. Ну, мотивация это другое. Я просто. Я вот занимался вольной борьбой. У меня вот как бы характер выработан, я могу сказать, что характер не зависит от мотивации. То есть, у меня есть мотивация выиграть, она не будет никак работать, если я на характере выиграю кого-нибудь. Если у тебя не будет мотивации выиграть, у тебя характер не включится. Нет, мотивация у меня будет только в. Мотивация может быть там, допустим, достичь чего-то, там, допустим, разряда мастера Но без характера ты этого не сделаешь. Одной мотивации недостаточно. Мотивация порождает э, проявление воли, характера и э, движет к успеху. В любом деле, в войне, в вольной борьбе. В любом. А наличие ну... самой по себе мотивации хочу миллион долларов, без присутствия действий каких-то порожденных чертами характера, не приводит ни к чему. Как и сам характер без мотивации ни к чему не приводит. Ну то есть есть у тебя характер, ты упорный человек, а стремиться тебе ни к чему мотивации нет и ничего не происходит. Это два фактора, которые взаимообусловлены и взаимосвязаны. Mm -hmm. Так вот у них есть и мотивация, и характер. Но характер же он вырабатывается со временем, не, со, не он не враждебный, характер не сам он не, в... не сам. Стал... Но... Он не Конечно. Но мы же с ними войну ведем не первый день, достаточно для выработки. Не надо их недооценивать. Это сильный враг, сильный, который вполне способен э, нас победить. Как и мы его, впрочем. Э, ну, скажу тебе так, мы свои войны всегда выигрывали в нашей истории при двух условиях существенных условиях. В нашей. Так сказать, в борьбе нам, у нас всегда были союзниками британцы, когда мы выигрывали. И в нашей армии всегда служили украинцы, когда мы выигрывали. Если хотя бы одно из этих условий не соблюдалось, мы войны просирали. Ну а вот по сечашнему, как А ты теперь, А ты теперь подумай сам. Вот из того, что я тебе сказал, какие бы можно было бы выводы сделать. Я же не буду за тебя думать, правда? У меня недостаточно информации, чтобы сделать выводы. Вот у меня просто сейчас вопрос назрел, и все. Я слушаю. И вот эти вот, вот эти два фактора. Сейчас, сейчас, сейчас формулирую. Так, британцы, украинцы. Что-то нет, не понимаю. Тогда милости прошу вооруженные силы Российской Федерации, люди с характером и мотивацией, которые ничего не понимают, нам нужны. Не, ну я понимаю, просто факторы эти какие-то на самом деле странные. Это факторы исторические. Странные, странные они или не странные. Это исторические а как это, факторы. А как эти факторы взаимодействуют в том, что. Э, а как они не взаимодействуют. У нас в, состав, у нас в Составе это, была и Франция, и украинцы, и как они взаимодействовали? Со... У нас в составе Франции никогда не было, не выдумывай. А, как вы сейчас сказали, забыл. И в составе Британии у нас не было. В, со... Британия, Британия, и, Украина, и, в со... и, и в Британии в составе у нас никогда не было. В Союзниках была Британия. В союзниках, да. да. Вот Украина, вы сказали, в составе была. А Украина, да, в составе наших вооруженных сил. Ну, они сейчас и сейчас есть некоторые люди, которые будут... Бывают... Некоторые люди, которые сейчас служат в нашей армии, считают себя русскими. Вот ты себя кем считаешь? Я, я русский. русский. Я в И они считают себя русскими. Они перестали быть украинцами. Они оторваны от своей земли, оторваны от своей ментальности, культуры, истории. Они стали русскими. Это уже не украинцы. Несмотря на то, что у них... Э, я не этнически говорю, не, э, ну, не, не в расовом отношении, а в ментальном. Они уже не есть украинцы, они уже есть русские. Несмотря на украинские фамилии, возможно. У меня, кстати, между прочим, фамилия тоже украинская, но я же русский. Ну, а фамилии-то не особо зависит. Вот что? и я об этом говорю. Ну, вот у меня в одной группе и отец тоже. Они с Украины вообще родом приехали сюда, и отец с Россией воюет у меня. Ну, отец для украинцев он предатель, для нас он трофейный. Мы у себя таких называем трофейными. Такие есть. Ну, много ли толку с предателя? Ну, много ли толку с предателя? Ну, тоже. Он предал, да посмотри, он предал своих, он предал свой народ, он и нас предаст легко, когда ситуация сложится неблагоприятно. Поэтому рассчитывать на них это пустое. Ну тут мне кажется, он уже вряд ли предаст на самом деле. <laughs> Предавший один предаст и дважды. Mm -mm, не согласен. Но вы можете соглашаться или не соглашаться, это просто опять-таки исторические факты. Предавший единожды предаст и дважды. Mm -hmm. Нет, не всегда. Не всегда у них. Это хорошо, зависит, всегда, опять же от характера зависит. Не всегда у них такая возможность есть, это правда. Иногда предатели уничтожают даже тех, кто их затрофел. Посмотри на судьбы руководителей ДНР, ЛНР. Большинство из них уже давно в могиле почему-то. И тут не важно, мы их сами умножили на ноль или свои наказали за предательство. У них всегда конец один. Посмотри на генерала Власова, который предал Советский Союз. Посмотри на многих других. Э -э почти все они закончили весьма и весьма плачевно. Кого-то убили немцы, кого-то мы наказали за предательство. Правило почти без исключений. Не всегда, конечно, бывают исключения, но почти без исключений. Так что, собирай, значит, мешок И давай. Билеты мы тебе оплатим. Не буду. Не будешь, да? Родину, значит, не любишь. Ну, почему не люблю это? Почему не люблю? Как? Почему не люблю? Вот хороший вопрос. Почему ты не любишь роли А вы, что, вы человеческие жизни, получается, не цените? Ну, я свое отвоевал, теперь твоя очередь. Ну, страна, не, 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 в... человеческие... не Ну, по сути, ну правильно, я смысл? излагаю. Ты не по факту излагаешь. Человеческий... А, не по факту, Человеческий... человек... Человеческие жизни необходимы стране. Они необходимы. Ага. Вы оцениваете их 7 миллионов рублей? Это не я оцениваю, это, это Кремль. Вы эти копейки оцениваете? Это, это не я не оцениваю, это не я оцениваю, это Кремль. Тут, так вопрос, вы же это топите, тут вопрос не ко мне. Вы за это топите, Ну, ребят, а ты за кого голосовал? Тебе, тебе 18 лет, ты голосовать ходил вот, вот недавно? Выходил. Голосовал за кого? Президента. правильно значит и ты так считаешь что 7 миллионов рублей достаточно какие ко мне претензии он я голосовал не из того что он оценивает человеческие жизни в 7 миллионов это я. он оценивает человеческие а жизни того, что, это а того, он что, оценивает что он хороший, хороший человек он. оценивающий жизни человеческие в 7 миллионов рублей тебе хорош да, а я который хороший, а, а я который выполняю его приказы плохо значит да я не говорю, что вы Это дискредитация говорю, что... российской армии, юноша. Это попахивает уголовной статьей. Я... А, как, как? Это дискредитация вооруженных сил Российской Федерации. Это уголовная статья, то, что ты сейчас говоришь. О, как. Вот так. О, как. Ну так, если прямо сейчас на статьи тогда переключаться, да, будем излагать по статьям, по фактам. Я не вот. по статьям и по фактам излагаю. В я я, я, при... я призываю. Я, предупреждаю, я, предупреждаю, я, я, я не пугаю тебя. Я предупреждаю да, и, предупреждаю, да, и призываю, да, и призываю да, быть осторожным в высказываниях. Я тебе еще раз повторяю. Это не я установил цены за жизнь российского солдата. Это государство наше, которое возглавляет выдающийся стратег, деятель всех времен и народов Владимир Владимирович. А ты и мне... И контракт мне подписать никто не сможет оставить. А это ты, когда придешь, мы посмотрим. А меня не ты сможешь зайти, а вот там я смогу начать качать права, потому что. Ну, Смож, я... сможешь, сможешь. Конечно. Я срочник, я срочник, я не проходил обучение. Можешь, я как раз подписываю. Я буду я ничего не подпишу, ничего не подпишу. Конечно, конечно, сможешь качать права. Конечно, но недолго. Ничего не подпишу. Ну, смотри. Ну, все равно ты ко мне вряд ли попадешь, а у себя в Кемерово пообщаешься с моими коллегами. Вот после этого мы с тобой встретимся здесь в рулетке и поговорим. А те домашнее задания сходить в военкомат и уточнить, э, так сказать, уточнить данные свои. Хм. Понял? Но мне, я ничего подписывать не буду. <связываю> я ничего подписывать не буду. Тумбочку будем колоть. Ладно, спасибо за общение. Пока. Удачи. <связываю> ничего он не будет подписывать. Ты посмотри на него. Не подписывай.